вы охранная фирма которая ведете свою деятельность незаконно ваша организация законом не утворена все Чулы. все я буду говорить столько сколько посчитаю нужно вы же говорите то что считаете вы нужным не ссылаясь на закон ваши оферты не имеют акцепта все акцептирую нашему вам за бароны Разумеете, что он сказал? Нет, ты никто для меня. Ты не полицейский. Ты, ты неадекватный, злостный человек, который хотел мне ломать окно и препятствовал моему движению. Ну да, что вы продолжите да, рух? Препятствовал. Но... Продолжите рух. Процедура будет такая самая. Что самое? Что, что Зупинка. Не зупинка, сразу будем выбивать микно и вас доставать из ну... автомобиля. Я вам сразу тоже не добавляю. Да ты трясешься уже просто вот такого вот, блин, знаешь, конечно, ты сейчас вот уже имеешь тут еще этих, и ты уже такой деловой, понимаешь? Чего ты не на фронте, скажи мне, полицейский? А Конституция что у нас говорит? Что сначала, когда военное положение, идут защищать на фронт, кто? Представители органов, полиция, СБУ, а вот когда уже ведут, я вам, я вам пой... когда, когда уже, поясню, а, когда потому, я потому, был, что ты... был, потому что ты, ты вот, потому что ты цикунчик, да? А вот когда уже ведут военный стан, тогда уже э, идут уже все. Я думаю, что я больше бачу, чем я. Вот все, что я буду. Ну сейчас что ты здесь, ты кумпяж, кумпяж? А что ты тут? Что ты тут? Что ты тут? Но ты, ну, ты что не защищаешь свою страну? Добрый? добрый. добрый? Ну хорошо. Мы О. защищаем только вас. Да? А, уже от меня защищается, да? От да? да. да? ваших Ты герой, слушай. От меня защищает. Да, ваши дети. И моих детей. Да. Твои действия ваши, все, что вы тут какой-то устроили цирк. Буд, блин. Я знаю, что это ничего не даст, потому что у вас сейчас все такое тут творится, блин. Но. А что у вас? У нас? Нет. Мы народ с вами не по одной идем, стежки, Понимаешь? вы идете совсем по другой стежке. И вы ничего не делаете для народа. Ничего. И это доказано не мной, а еще десятью. Это уже вся страна про это тараторит. Все. Вы не оправдали ожидания, как можно так вот сказать. Не оправдали. Возможно, они обижены на нас. А много людей нам днях. Ну сейчас вот эта ситуация подтверждает. Вы ничего по закону не предоставили. просто шла людина и бачила Но... ситуацию, да. она бы нам подякнула, что не так считаем. а, Да, здесь вот придумал. Да. Рук вам заборонено. Кажу, продолжайте рух, будет выбор. Шукай ты тряза Кумпяш, иди на фронт, защити свою страну. Почему ты здесь? Кумпяш. Я не даже не понимаю это слово, что вы говорите. Это вроде украинское слово. Кулькяк. Кулькяк. Что оно означает?